автоматической аппаратуры, утепление подвальных помещений, установка на технических этажах, опять же, окон, которые позволяют регулировать проветривание и Утепление крыш и утепление, утепление фасада. Утепление фасада очень дорогостоящее, поэтому мы на это, ну, скажем так, в меньшей степени реагируем. То есть задача основная у города сейчас это счетчики и возможность регулирования подачи теплоносителей. Это впоследствии даст возможность уже тепловикам в первую очередь регулировать мощность котельного оборудования, иметь или занижать диаметр сетей подачи теплоносителя и прочее. Меньшее ну, давление в сети, что будет меньше Ну это власти. комплексно, но первично это все-таки снизить потребление. Снизив потребление, они могут рассчитать уже дальше и сети, и мощности котельного оборудования. В моем вот. доме уже минус 4 не будет в моей квартире? Но в Ой, вашем били доме били я били. публично озвучил те инициативы, которые мы сейчас занимаемся. Если вы возьмете на себя инициативу и создадите ОСМД, вы, возможно, мы не создадим вот, создадим учитывая ваш били. опыт общественника и человека, умеющего работать с документами, наверное, вы сможете получить кредит и компенсацию. И он сам себя не поднял в таком состоянии, что какой-то СМД? Я вам предлагаю улучшить конструктив вашего дома путем участия в этой программе. Что нужно делать? СМД. Изучить, создать ОСМД и включаться а, в Так только у могут, да. да. В вот, как бы вот сейчас 3 -3. Вот, в этих 100 днях, пока мы вкладываемся вот, в подготовку, в том, частичной реализации. Занимался я, Марина меня критикует, 3 -3. и э, а, а, нашел отзыв и отклик у, у коммунальной служб и администрации городской. Сегодня один из домов. Подключен к горячей воде через блочный индивидуальный тепловой пункт, мы все-таки хотим понять для себя, чтобы подача горячей воды все-таки была под стоимостью холодной воды. Поскольку вода горячая готовится путем подачи холодной воды через балера внутридомовые. Если теплоноситель уже оплачен жителями дома в целом, да, то есть чуть дороже люди будут платить за, за теплоноситель, который заходит на дом. тем, таким образом